Приветствую, друзья! Сегодня будет небольшой видеообзор на мою коробку с китайскими воблерами. Грядет же распродажа на AliExpress, поэтому, возможно, вы увидите что-нибудь для себя интересное. Понятно, я буду делать обзор не на все свои воблеры, а на те, которые мне больше всего нравятся. Все ссылочки вы найдете в описании под видео. Кроме этого, на многие из воблеров есть подробные обзоры, и ссылки я тоже оставлю в описании. Так что погнали! Первый воблер, который я хотел бы вам презентовать, это у нас воблер от Surinoya DW78. Очень прекрасный воблер, хотя не лишен ряда недостатков. Ну, кстати, многие воблеры решат недостатками. Понятно, что идеала нет. Но этот воблер, вот свой дебютный сезон, меня просто разрывал. Я переловил на него, не знаю, табун щуки. Особенно меня поразила первая рыбалка. Плаваю на пруду, ничего не клюет. Я уже там часа 4 проплавал без единой поклевки. Ну и понятно, перебирал воблера, ставил один, другой, третий, и как бы дошел черед до этого. А он был новый, то есть я его еще не только заказал, еще ни разу не кидал. Вот я его закинул, кидаю там, какое-то количество небольшое, сделал забросов, и всадила щука крупная, что в районе двушки, даже больше, по-моему. Я ее вынул, кидаю следом, опять там заброса 3, еще одна такая же садится. В общем, за ту рыбалку я на него поймал 5 щук крупных. Там, меньше 2 килограмм не было, там 2-3 с чем-то килограмма, таких хороших. Вот, понятно, одна рыбалка не показатель, я там начал пробовать ловить на других водоемах, и он, на каждом водоеме он приносил рыбу. И превратился у меня, по сути, в индикатор рыбы в водоеме. Я приезжал, ставил этот воблер. Если что-то на него клюет, значит рыба есть. Вот, там неважно, новый водоем. Иногда даже на запрессованных участках, там где уже 150 спиннингистов прошло, ставлю его, поклевка, все, рыба есть. И, в общем, он превратился у меня в разведчика. И какое-то время был прям разведчиком, я его все время ставил. И рыбу ловил, в общем, по уловистости один из лучших воблеров. Это, кстати, копия на ОСП Асура. Второй. А теперь про недостатки. Их, кстати, у него целый ряд. Но сразу скажу, что вот эта уловистость искупает все его недостатки. А недостатки у него следующие. Лопатка слабая. Понятно, что недорогой пластик применялся, чтобы воблер-то был недорогим. Вот, поэтому у меня ломался облет, от ветки ломался, от ударов. Вот, подписчики мне писали, у кого-то сломался уронили на пол, грубо говоря, и лопатка отлетела. То есть нужно быть аккуратным. Крючки у него такие себе, в общем, они из тонкой проволоки, и если сядет крупная щука, могут погнуться. То есть проволока эта гнется, разгибается. Но из-за того, что их 3, это как бы в принципе искупает эту проблему. То есть по вине крючков у меня ни одна щука не сошла. Они достаточно цепкие, их 3, они рядом. И это даже, наверное, тоже проблема в том плане, что если в лодке или там в машине где-то вы случайно зацепились, это все, это там куча потерянного времени. Вы будете отцеплять один, он следом зацепится другим, это такой геморрой, вы не представляете. Крючки очень цепкие. И такой, наверное, относительный недостаток. Хотелось бы, чтобы у него был заброс чуть побольше. То есть у него нормальный заброс, средний, скажем так. Но хотелось бы для разведчика, чтобы он летал
гораздо дальше. У нее есть система дальнего заброса, она не магнитная, но она как бы, по-моему, идет где-то внизу, в нижней части воблера, и с таким ступенькой, что, видимо, не очень хорошо влияет на заброс. Вот, собственно, из-за заброса у меня из разведчиков его другой воблер вытеснил. Вот, это тоже, кстати, от Цуриноя. Это уже DW76, 88 размер. Тоже копия известного воблера. Здесь уже 2 крючка, но они более мощные. То есть эти уже так не гнутся, как на 78-м. Правда, лопатка тоже слабовата. Так же, как у предыдущего. Но материал один и тот же. Поэтому вот, мне говорили, что об ракушку он даже на дне находил и ломался. Ну, что делать? Зато воблер недорогой и тоже уловистый. По уловистости он, наверное, чуть хуже, чем предыдущий. Но зато заброс у него шикарный. Вот он летает просто за горизонт. То есть можно с берега его кидать. Прекрасный воблер. И расцветка такая классная под арбуз. В моем регионе очень хорошо работает. Звучание вот такое. От предыдущего отличается. О, что еще сказать? Я им ловил щуку и крупного окуня. Прекрасно ловит. Но я, по сути, не судачатник. Подписчики мне писали, что отлично работает по ночному судаку. То есть по моей наводке его покупали и судака ловили хорошо. Так что вот могу рекомендовать. Один из лучших воблеров. Еще от Цуриноя. Вот такой воблерок есть. Он чуть больше предыдущих. Слышите, звучание какое? Такое высокочастотное, погремушечка. Очень часто я заметил, пассивной щуке нравится. Ну такой средний пассивный. Воблер чуть выше идет, чем предыдущий. Он очень верткий на проводке. То есть шныряет прям конкретно с стороны в сторону, и роллинг у него для такого невысокого воблера очень хороший. Мне прям понравился. Щуку ловит и зимой, и летом. Кстати, все вот эти воблеры предыдущие тоже и по теплой воде работают отлично, и по холодной. Я зимой, поздней осенью ловил. Прям вообще огонь. Вот еще из интересного. Вот такой воблерок. Тоже копия на один из воблеров. Не широко, наверное, известных. Расцветка вот мне тоже у него такая нравится. Яркий. Да вообще у меня кислота, наверное, лучше всего работает почему-то. Но может это все субъективно, конечно, в цветах. Похоже чем-то на предыдущий по звучанию воблер. Воблер не глубокий. По меликам отлично работает. Там, где есть травка. Вот по осени я как-то на один из прудов моих любимых заехал и достал этот воблер. Тоже он был новый, мне его порекомендовал один подписчик канала, Иван. Блин, спасибо тебе большое. И вот он буквально там переловил. Мы плавали там вдвоем, а еще там какой-то рыбак плавал. Вот у них все молчало, у меня этот воблер выкашивал прям щуку. На ура. И главное, было так наглядно, не глубоко, она охотилась недалеко с лодкой. Я его кидал, видел, как она прямо его заглатывала. Очень жадно. Воблер мега классный. Советую. Кстати, на все эти воблеры есть обзоры более подробные. Если вас что-то заинтересовало, переходите по ссылке в описании, посмотрите. Там с примерами пойманной рыбы все прекрасно. Так, ну а с этой стороны из такого могу вам сказать вот. Ну понятно, это уже классика. Кто-то скажет
давно избитый воблер, но он от этого менее классным не становится. Это копия Orbit 80 от Bear King. Один из первых воблеров, которые я купил на Алиэкспрессе. Шикарный воблер. Прекрасно. Это СПшка, он там замирает на проводках, на паузах, шныряет. В общем, пассивную щуку хорошо ловит. Да и активно, в общем. Но он практически не звучит. Но звука что нет. Это говорит о том, что пассивную щуку он своей погремушкой точно не испугает. То есть по пассивной рыбе прям Орбит. Ну и размер такой 80, он небольшой. Он как раз для ловли пассивной щуки. Кстати, именно на вот эту копию Orbit 80 я поймал самую крупную щуку в своей карьере, скажем так. На 8200. Она его заглотила прям по самой гланды. И еле выковырил. Отлично. Несмотря на то, что вот большие крючочки, вытащил настоящий трофей. Вот такой воблер. Это тоже от Bear King, тоже копия Орбита, но уже 110. Это тоже шикарный воблер. Уже, скажем так, для ловли более крупной щуки. Хотя все это относительно, но подразумевается так. Он так где-то до 1,5 метра, по-моему, заглубляется. Тоже тихий, тоже для пассивной ловли рыбы. Тут уже 3 тройника. Они более мощные. Ну, блин, Bear King, конечно, что и Цурино. Качество отличное у воблеров. Ни петли не надо клеить. Фурнитура хорошая, крючки достойные. Расцветка классная. Но вот этот я покупал уже позже достаточно. А вот у меня есть копия его же. Более древняя. Самая первая из 110-х. Слава богу, еще цела. Хотя уже там вся побитая жизнью, увидите, да? Ее там щука жрала. Там. Вот на нее, кстати, самая крупная щука на 5200 поймана. Тоже тихий воблер. Ну, кстати, видите, у этого экземпляра спина там побитая. Даже разошлась, но не течет. То есть ловит, все продолжает ловить даже в таком состоянии. Воблер шикарный. Рекомендую. Вот мне еще, кстати, Иван рекомендовал тот же подписчик. Классный воблер. Это копия надува Реалист. Тоже от Bear King. Это у нас 120 размер. Здесь уже такой звук более глухой. И по сравнению с предыдущим это более звонкий, но и к тому, что такой слышно крупный шарик перемещается внутри. Летает очень далеко, заглубляется хорошо, то есть более 2 метров загоняется. Интересно вот половить таким на глубинах. И разловлен я его уже на небольшой реке, но глубокой. Половил на него, щука клюет. Так что рекомендую. Так, ну понятно, что воблеров именно много. Китайских это вот все Китай. С этой, например, стороны. Но я буду только самое интересное вам показывать. А то это видео никогда не закончится. Так, что здесь можно рассказать? Вот, опять же, тоже от Bear King. Крупный воблер 140 размера. Это у нас копия Джунгли Кэт. 140 воблер, не глубокий, но видно по лопате, да? Лопата коротенькая. По-моему, до 80 сантиметров он заныривает. Мощные тройники, 3 штуки. Слышите звук какой? Летает очень далеко, с берега можно ловить. Как-то по весне я как раз на береговой рыбалке. Прямо меня очень выручал. Улетал, ловил там. Просто щука. В состоянии аффекта его хватало, такое ощущение.
Под натуралку. У меня, кстати, не так много воблеров под натуралку. Ну вот, из той же, по сути, серии. Тоже копия от Bear King. Здесь уже стерлась, но, насколько я помню, это копия на X120 от Мегабаса. Но видно и по форме, и по лопатке. Воблер для такой деликатный, для ловли пассивной щуки. Звук такой, сейчас слушайте. Гремушечка интересная. И цвет. Я во многом его, кстати, купил именно из-за цвета. Такого цвета у меня не было в коробке, хотелось очень попробовать. И разловил на первой же рыбалке. Сразу же сел там крупный окунь, потом и щучки садились. Вот по неглубоким водоемам или участкам неглубоким. Отличный воблер. Тоже рекомендую. Так. Давайте еще в этой коробке что-нибудь посмотрим. Здесь у меня в основном не глубокие воблеры. Ну, копия хорватского яйца. Отличная приманка. Очень выручает по всяким там зарослям, дебрям, где ничем другим кидать невозможно. Не зацепляечка. Несмотря на то, что крючок открытый, не переживайте, он траву не цепляет. Он когда падает, приземляется вот так, жало выше травы и идет высоко, траву не цепляет, выманивает щуку из, казалось, там вообще даже лягушки, наверное, не живут, но тащишь через резку, там тянул, бам, села щука. Интересно, я не очень люблю классическую форму глиссер. Больше мне нравится вот с такой выемкой, как у поппера. То есть он еще дополнительно соблазняет вот этим хлюпанием. То есть бам-бам, щука слышит, естественно, приходит посмотреть, что там творится, и реагирует. Классная приманка. Основная функция — это ловить по зарослям. Там, где ничем другим не половишь. Вот здесь еще такой поппер. Поппер с интересной формой. Это тоже, кстати, Bear King делает. Но в описании я напишу, на что копия, потому что на память уже там плохо помню. Видите, это двухсоставник. Что интересно, он может двигаться и в вертикальной плоскости, и в горизонтальной. Крючочки у него такие морской серии. Видите, уже давно у меня и не ржавеют. Была еще опушка, но щуки, видите, ободрали ее почти в хлам. Спереди интересные. Вот на этой морде у него два выреза есть по бокам. В бок ведут. И когда на рывке вода проходит через эти вырезы и создает такой соблазнительный гидродинамический след. И щука это слышит, боковые линии, прилетает просто с выпученными глазами, всаживает так, что кричит «отдай спиннинг». Там, ну, просто очень жадные поклевки на этот поппер. А недостаток у него такой есть, из-за вот этой двухсоставной формы, он с ним не сделаешь систему дальнего заброса, поэтому полет так себе. Больше такой ловить в каких-то окошках, подкрасться, кинуть прям. Но он такой, он легенький, и он такой деликатный. То есть это не падает колбаса какая-то, блин, об воду. А он приводняется очень так деликатно и попер. Щуку не пугает. И вот как раз в каких-то таких под камышом, под стеночкой камыша ловить. Отличный поппер. Я просто вот один из лучших попперов, которыми я ловил. Вот, ребят, шикарный воблер. Стоит, блин, 3 копейки. Ну, там что-то стоит с чем-то рублей. Но ловит там на все $100. Реально. Ну, конечно, фурнитуру бы поменять, я имею в виду крючки. Крючки слабоваты. То есть на трофейную, наверное, не пойдут. Щуку. Но я вот ленюсь. Редко меняю их. Он очень уже проходимый.
я частенько передний еще тройник снимаю, и тогда его вообще можно в такие дебри кидать. Он, как бы, видите, из-за такой формы бочкообразной, он раздвигает траву, а задний тройник, он мотыляется сзади и не цепляется. И он еще небольшой. Если больше поставить, понятно, будет цеплять больше травы. Близкий к идеалу воблер. То есть ловит практически как оригинал, а стоит, ну, вообще копье. Буквально. Он у меня там во все топы входит. По мелякам прям, ну, самый, наверное, лучший воблер. По мелякам, траве, вот, соблазняет щуку, окуня, все подряд. И работает, что интересно, лучше всего он на такой не быстрой, равномерной проводке. То есть идеальный воблер для новичка. Закинул и просто подматываешь. Не знаю, кто-то мне писал, не может разловить. Но я не знаю, как его можно не разловить. Честно говоря, не знаю. У меня он прям, ну, на каждой рыбалке, даже если ни на что не клюет, ставлю на меляке, все, это хоть что-то да достанет, обязательно. Просто шикарный воблер. Причем даже у меня на одном водоеме работает даже и в ноябре. И там перед ледоставом ловил даже. Ну, там, правда, не ям, ничего, он весь мелкий. Щуки прятаться негде, а только на мели. И вот я вокруг лед, там пятно только было открыто. И я на нем плавал, ловил щуку. Из-за вот такой обтекаемой формы он летает очень еще классно. То есть летает вообще, хотя веса в нем что-то, по-моему, в районе 11 грамм, но летит просто за горизонт. Каплевидная форма, ничего не мешает, тройники там небольшие. И полетел. Вот. Идеальный воблер. Рекомендую. Так, ну вот еще копия надува Realist Jerkbait в 100 размере. Это у нас опять же продукция Bear King. Отличный воблер, тоже разловлен, и цвет огонь, арбуз нравится, не знаю, у нас в моем регионе эта расцветка просто пользуется популярностью у щуки. Слышите, звучание такое негромкое, довольно высокое. Щуке частенько нравится. И пассивной щуки я зимой на него ловил. Щука реагирует отлично. Вот еще интересный воблер. Надо, даже не знаю, это квокер. Хоппер-поппер. Видите, такой. С лепесточком таким. То есть это поверхностная привалка, идет по поверхности. Тащишь, и вот он крутит сзади пропеллер, и такой интересный звук получается. Работает как на равномерке, так на равномерке с паузами. Ну, можно небольшие рывочки еще делать. Отличный вариант. Это от Blue у меня. Классно. Есть более дешевые, но в более дешевых вот эта центральная ось, она из тонкой проволоки сделана. Если хорошая щука всадит, она ее гнет, и потом лепесток начинает клинить. Вот у этого таких проблем нет. Нормальная проволока внутри, но он подороже, понятно, раза в 2, но зато, практически вечный. Не скажу, что супер уловистый, но там, где есть отклик от щуки, вы не пожалеете, что его кидаете. Это такое шоу начинается. Начинает за ним гоняться, там такие выходы. Ну, поверхностные приманки, если кто ловил, ловили наверняка многие, знают. Ну, вообще, это мой самый любимый вид ловли. Просто щука с ума сходит. Класс. У меня есть, кстати, еще квокер от другой фирмы, от Kingdom. Да, точно. Найдем. Тоже он немножко другой.
Видите, форма другая, более такая высокая. Но этот вообще неубиваемый квокер. У него просто и центральная ось вообще очень мощная. Я не знаю, на нее там можно дерево вытащить, ничего не будет. И крючки, видели, какие мощные. Там крокодила можно вытащить. Этот еще круче, но он и тяжелее, летает дальше, понятное дело. Но если вы с травой водите, он при приводнении заглубляется глубже и может цепануть. А если он что-то подцепил, ну это уже игры не будет. Ну, кстати, у него еще, видите, отличие какое. Пропеллер немножко другой формы, и у него дырочка есть. А это тоже такой гидродинамический след лучше делает. Классный. На него тоже, кстати, есть отдельная. Да и на тот квокер тоже, по-моему, есть отдельные обзоры. Так что переходите, смотрите там с рыбой, со всеми делами. Да, наверное, все, что я хотел вам рассказать. Остальное, ну, понятно, тут много воблеров еще, про которые тоже кое-что можно рассказать. Но вот эти самые, которые огонь, топчик, который выносит буквально там щуку на раз. Так что, если вам что-то понравилось, перейдите на обзоры, посмотрите. И если заинтересовало, покупайте. Скоро распродажа, сам Бог велел. Ну а у меня на этом все. Всем счастливо. Всем пока.